В небольшом провинциальном городке на окраине стояла старая водонапорная башня. В ней, как поговаривали местные, обитал призрак. По ночам из башни доносился скрежет, а фонари у подножия мигали, будто кто-то щипал их за провода. Дети обходили это место за 3 квартала, а взрослые просто отмахивались: электричество плохое, вот и все. Но правда была куда удивительнее. На верхней площадке башни жил огромный черный кот по кличке Тень. Он весил почти 10 килограммов, имел желтые глаза, которые светились в темноте, и характер настоящего отшельника. Тень не принадлежал никому. Он отказывался от мисок с молоком, которые ему ставили сердобольные старушки, игнорировал кошачьи консервы и спал только на бетонном полу под самой крышей. И единственное, что его интересовало, это дверь в подвал башни. Вернее, замок на этой двери. 2 года назад в башне случилась авария, прорвало трубу, и подвал заполнила вода. Смотритель, дядя Коля, вызвал ремонтников, а они перекрыли вентиль, но ключ от подвального помещения закатился под доски и потерялся. Дядя Коля пообещал найти, но внезапно уехал к сыну в другой город. Так замок и остался висеть на ржавой петле, а подвал наглухо запертым. Но Тень знал то, чего не знали люди. В том подвале жила его последняя надежда, слепая кошка Маркиза. Когда-то, несколько лет назад, они были парой. Он — король дворов, она — грациозная белоснежная красавица с разными глазами. Потом случилась беда. Маркизу сбил мотоцикл, она ослепла и потеряла способность ориентироваться в пространстве. Люди хотели усыпить ее, но Тень забился в угол и зашипел так, что никто не решился приблизиться. Тогда ветеринар, сжалившись, предложил: отнеси ее в подвал башни, там хотя бы сухо и темно. Слепой кошке все равно, свет или тьма. Дядя Коля открыл подвал, Тень затащил туда Маркиза на себе, и дверь закрыли. Но никто не учел, что Тень не сможет находиться взаперти, он должен был охотиться, патрулировать территорию, приносить еду. Он стал жить на 2 фронта, дни проводил наверху, выпрашивая у прохожих рыбу и мясо, а по ночам спускался к запертой двери, просовывал лапу под щель и трогал Маркизу за нос. Та тихо мурлыкала в ответ. Так они общались больше года, но однажды к башне пришла беда. Городские власти решили сносить старые постройки, и водонапорная башня попала в список. Приехала комиссия, осмотрела замок, постучала по стенам. «Открывать не будем», — сказал главный инженер. «Замуруем вход, и все». Тень, сидя на крыше, слышал каждое слово. Он понял, если дверь замуруют, Маркиза останется там навсегда, без света, без воздуха, без еды. Кот спрыгнул вниз, подбежал к инженеру и вцепился ему в штанину. Тот отмахнулся: «Брысь!» Тогда Тень сделал нечто невероятное. Он поднялся на задние лапы, уперся передними в ржавый замок и с силой дернул его. Замок не поддался. Кот дернул снова и снова. Он бил лапами по железу, царапал его, грыз зубами. Инженер и его помощники замерли. Один из них, молодой парень, тихо сказал: «Мне кажется, он хочет что-то показать». Они взяли лом и поддели дверь. Та со скрежетом открылась, из подвала пахнуло сыростью. И в этой темноте раздалось слабое мяу. Тень молнии метнулся внутрь и через минуту выкатил наружу белый пушистый комок. Маркиза щурилась на свет, дрожала, но была жива. Она подошла к коту, и он заурчал так громко, что эхо разнеслось по всей улице. История разлетелась по городу мгновенно. Приехала съемочная группа местного телевидения, потом подтянулись волонтеры. Маркизу осмотрел ветеринар и удивился: кошка была истощена, но жива. Тень приносил ей еду через щель каждую ночь, он просовывал мышей и куски хлеба, вылизывал ее мордочку, согревал своим телом. Год одиночества, год надежды и верности. Башню все же снесли, аварийное состояние не оставляло выбора.
Экскаваторы приехали через неделю. Но жители города не забыли эту историю. На месте, где когда-то стояла водонапорная башня, установили небольшую черную табличку с серебряными буквами «Здесь жила любовь». Кот-тень 2 года спасал свою слепую подругу Маркизу из запертого подвала. Память и верности, которая сильнее обстоятельств, а сами Тень и Маркиза теперь живут у той самой старушки, которая первой принесла им молоко. Бабушка каждое утро ставит 2 миски с рыбой для черного и с курицей для белой. Кот до сих пор каждую ночь проверяет, на месте ли его любимая. Он ложится рядом, кладет голову ей на спину и закрывает глаза. Ветеринары говорят, что у слепой кошки от стресса могло не выдержать сердце, но Тень каждый вечер мурлычет так низко и ритмично, будто перезапускает его. Теперь на окраине города, на пустыре, где была башня, иногда останавливаются влюбленные и одинокие люди. Они гладят табличку и загадывают желание. Говорят, если поставить рядом 2 миски для черного и для белого кота и прошептать самое сокровенное, то оно обязательно сбудется. Ведь эта история доказала, даже когда стены рушатся, остается место, где любовь продолжается. Имя этому месту — сердце, которое не забыло. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. Благодарим вас за просмотр. Желаем хорошего настроения и добра. До новых встреч!